Если вам важно получить ответ от какого-то известного или очень занятого человека, есть способ увеличить этот шанс. Его не всегда можно применить, но даже когда можно, почему-то это делают не все. Секрет в том, чтобы сослаться этому человеку, откуда вы его знаете. Часто бывает так, что у вас есть какие-то общие знакомые. Так вот, эти общие знакомые уже когда-то завоевали его доверие. И поэтому, если вы упоминаете их в разговоре или говорите, что именно они вам его порекомендовали, то автоматически и вы присоединяетесь к тому кредиту доверия, который другим лицом зарабатывался много времени. И вы точно сэкономите это время, нежели чем начнете сами с нуля выстраивать эти рабочие отношения.